Офигенно, кстати, скутером можно по асфальту, по тротуару ездить. Но вот в горку на мотоцикле вообще ехать фигово. Нет, ну то есть ехать в горку нормально, а вот останавливаться не очень-то. Давайте, погнали. Погнали, погнали. Еще и особенно, когда ты не особо до земли достаешь ногами, так вообще. Ну а чем не трасса с препятствиями? Профессиональная.
это реально фиговые такие повороты. Так, что получится у меня заехать? Офигеть, как много высоко забрался. Так, вот куда я пришел. Пару штучек сорвать. Блин, низко висит. Ой, высоко. Адамово яблоко. Или маклюра, что ли, она называется. Она, правда, еще зеленоватая. Для моих потребностей хватит ее и такой. Хаят. А это Титаник.
Если вообще долбануться, сколько бетона вылито на эту постройку. Офигеть. Ой, это все из бетона. Вы не ко мне? Нет. Не к вам. А. Меня постоянно все путают с доставщиком. Все. Вот этим соком, если запачкаешь, это все. Кранты. Как-то камера на подбородке приделана, вообще непонятно, блин, то ли запись идет, то ли не идет. Такое эхо, офигеть.
видит ни хрена. Ну хотя я знал, что он меня не заметит. Потому что зачем смотреть налево, а только направо смотреть. Я очень боюсь тех машин, которые поворотники показывают. Это значит, они не здешние, не местные. Я не знаю, куда нам надо ехать и куда они повернут в итоге.